На гладком льду на коньках стоит человек с шаром в руках. Он бросает в горизонтальном направлении шар. Пока человек не бросил шар, импульс системы тело-шар был равен нулю. После броска импульс этой системы остается равным нулю. Движение человека является примером реактивного движения. Когда вода вытекает из трубки, сама трубка отклоняется. Движение трубки тоже является примером реактивного движения. Примером реактивного движения является движение ракет. При сжигании топлива образовавшийся газ вырывается наружу с очень большой скоростью через сопло. Если пренебречь силой тяжести, ракету и газ можно считать замкнутой системой. Так можно рассчитать скорость ракеты при мгновенном выбросе газа. Поскольку большую часть ракеты занимают баки с топливом, то по мере его выгорания баки становятся ненужным балластом, увеличивая общую массу ракеты. Для сообщения им ускорения нужно расходовать топливо дополнительно. Для уменьшения массы ракеты и увеличения скорости ее движения ракеты делают многоступенчатыми. После выработки топлива в ступени она отбрасывается, вес оставшейся части ракеты-носителя уменьшается, и при сжигании оставшегося топлива ей может быть сообщена большая скорость. Следовательно, полет продолжает оставшаяся часть ракеты.